Всем привет! Закончили мне камин, решил сделать маленький обзор. Как вы видите, он у меня горит, горит замечательно, тяга отличная. Давайте расскажу про камин немножко. Сделал я шибер. Шибер делал лично я сам. Он поворотный, закрывается, открывается. Вот эта ниша, она более будет декоративная. Здесь будет стоять решеточка, декоративная, какая-нибудь красивая, кованая там. Вообще смысл этой ниши таков, что якобы отсюда будет выходить теплый воздух. Он должен по идее выходить отсюда, когда эта труба прогреется. Я думаю, что его надо топить и топить, пока он прогреется, потому что сейчас она на данный момент холодная. Это в общем для дизайна больше. Самого камина, я стою, мне уже жарко. Прям горячий воздух идет, хороший такой. Как видите, дым вообще ни капли дыма сюда у нас не выходит, весь дым уходит в трубу. Виктор молодец, в общем. Кому нужен каминчик, обращайтесь, я дам вам контактные данные, то есть звоните, если кому кто-то захочет себе построить камин дома. Мастер отличный, просто супер, Виктор супер, молодец. Если смотришь меня, еще раз спасибо. Кому видео нравится, подписывайтесь на канал, ждите новых видео. Всем пока!